Ну, ты говоришь, шлифанут, да, тут? Да, все это, все грязь сейчас просто. Ну какая вот все таки прошли, потерли. А, ну это да. Полировали. Ну его еще надо когда при установке уже когда склеил, потому что сейчас тут нет смысла особого тоже пройтись. Блин, тогда заживет. Эти скол сзади был. А, ну, вот так. Ну, это все равно сзади будет, да, все это. А желтая это ушла, да? Тут пятно. Все, что просили, все сделали. Ну, отлично, видишь. Все, как говорится. Короче, пошли перевозку утрясать, блядь. Ну, у меня просто готовы отвезти за 1000, но у них не влезет машина 2 камина, как бы. То есть они готовы за 1000 евро отвезти. Ну а как мы будем выходить Я тогда? говорю, что тут надо... Транспортно я не хочу компанию. Хотя бы